22 червня день вшанування жертв війни в Україні. У жовтих водах на честь Дня Скорботи прийшло урочисте зібрання біля меморіалу слави. Це на світанку сталося колись З тривоженим і з муками, з і жалем. Світ стрепенувся, в кров'ю мить залився, залився болем, плачем жалем. Війна назустріч молодому дню. Із гуркотом і пряскотом котилась, лавиною металу і вогню. На нашу землю й толю навалилась, тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, Горить в країна з чотирьох сторін, і на чужинців просить з неба кари. Знову скорбота вділа чорну шаль, знову скорбота запалила свічку. 22 червня навіки залишиться в нашій пам'яті, як день великої скорботи. Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносимо на засмучені могили. Представники Жовтоводської громади, на чолі з міським головою, поклали квіти та вінки до меморіалу, вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни хвилиною мовчання. Уважаемые жители Желтых Вод, дорогие ветераны, дети войны, участники боевых действий в зоне АТО. 22 июня – трагическая и горькая дата в истории нашей страны. Через десятилетия доходят до нас воспоминания о самой страшной, самой жестокой в истории нашего народа войне. Войне не на жизнь, а на смерть. Сегодня уже мало осталось живых тех, кто с оружием в руках защищал нашу Родину каждым годом их становится все меньше и меньше. И все, кто добывал победу, навечно останутся в нашей памяти. А память о них будет передаваться из поколения в поколение. Сегодня вопросы войны снова стали реальностью в Украине. Наша страна оказалась в условиях необъявленной, но настоящей войны на востоке Украины. Наш священный долг – объединять общество, найти пути к согласию – а также не стоять в стороне и протянуть руку помощи тем, кто в этом нуждается. В первую очередь семьям погибших, а также воинам в зоне АТО. Мы помним, скорбим и одновременно даем дань уважения всем украинским борцам, которые освобождали и освобождают родную землю. Помним, какую цену заплатил наш народ за мир, спокойствие и единство нашей земли. Преклоняємо сьогодні голови перед мільйонами невінних жертв, которых забрали війни, вічна пам'ять павшим героям, честь і слава живым. Час уже давно згладив шрами землі, зрівняв окопи і ями від бомб, мін і снарядів тієї війни. Та сьогодні знову встала загроза перед нашим народом, знову на сході звучать постріли вже сучасної зброї. Знову гинуть люди. Але віра в правду, в силу духу та справедливість намірів підтримує наш народ. Нехай же наші брати, діти повертаються живими з цієї неоголошеної війни. Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина. Более 70 лет тому назад в этот день прогремели первые выстрелы, в этот день полегли первые жертвы, когда на нашу большую родину напала фашистская Германия. Более трех тысяч жертв легли в годы Великой Отечественной войны. Это люди разных профессий и разных национальностей. Это и кадровые офицеры, и Воины бывшей Советской Армии и военно-морского флота, это инженерно-технические работники и работники различных профессий, это те студенты, которые после выпускных вечеров и школьники, тоже проявляя большой их героизм в первые дни Великой Отечественной войны, ушли на фронт. Я сегодня прошу вас всех. Склонить головы перед теми ветеранами Великой Отечественной войны, которые живы. Это те люди, которые воспитывали нашу молодежь для того, чтобы они были выносливы, для того, чтобы они проявляли героизм и заботу о наших людях, для того, чтобы они любили свою Родину, любили свой край и, самое главное, любили своих людей. Самое сложное и самое, пожалуй, тяжелое бремя легло на их плечи, потому что они проживали всю эту жизнь и проживают не только за себя, а за тех, которые шли в годы Великой Отечественной войны рядом с ними, которые не вернулись с боев, которые похоронены на тех землях, за которые они воевали и которые они отстаивали. Сегодня день скорби. Мы скорбим о тех, кого нет среди нас. И хочется пожелать всем нам, и молодым, и пожилым, светлой памяти о тех, кого уже нет среди нас. И кто никогда не будет стоять рядом с нами в строю, никогда не будет вспоминать то тяжелое время Великой Отечественной войны. Но я хочу сказать, что их работа, этих бывших солдат, Этих ветеранов Великой Отечественной войны не пропало даром, потому что спустя 70 лет наши молодые воины, это их внуки и правнуки, сейчас воюют, отстаивая интересы нашей единственной непокоримой Украины. Это они борются за ее целостность и сохраняют все то, что было нажито и ими, и то, что было примножено. Более молодым поколением в нашей еще молодой украинской державе. Дорогие участники Великої Отечественной войны, дорогие наши ветерани, я хочу пожелать Вам крепкого здоровья, светлой и доброй памяти. Життя торжествує в новом поколінні, то болі минулі до віку не тлі, з граництво грізно і люто, ніхто не забутий, і не забуто: вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає щастя живих бережіть. Нехай пам'ять про загиблих і ніколи не згасає у людських серцях, як вічна згадка про героїчний подвиг заради життя і свободи.